Что не сделаешь для того, чтобы переубедить людей, что надо переходить с бензина на пропан? Всем привет, друзья! Меня зовут Олег, я являюсь директором компании «Дождьгаз». Всем привет, я Вячеслав, технический директор компании «Дождьгаз». Сегодняшнее видео мы решили адресовать людям, которые до сих пор боятся ставить газ. Слава, как мы можем доказать людям, что безопасней, пропан или бензин? Я думаю, что лучший способ доказать вам это поджечь и бензин, и газ, чем мы сегодня и займемся. Ну что ж, друзья, запаситесь временем и посмотрите, это будет полезно для вас. Как мы это будем делать? В одном из магазинов, покупая дочке подарок, я увидел вот такую вот веселую затею. И решил, почему бы ей не воспользоваться. То есть мы часть шариков надуем пропаном, а часть шариков нальем бензин и кинем их в костер. Ну что ж, в левом боксерском углу у нас бензин 95, купленный на автозаправке ВОГ по цене 28,50. Попробуем, как у нас получится набрать шарики. Давай, натягивай. Я думаю, нормально. Давай, сильно. Да сильно прям. Еще сильнее. Не боюсь его порвать. О, отлично. Все, давай еще второй взял. Давай. Хорошие шарики. Да бензин их растворяет, наверное. Бензин их растворяет? Да. Я просто вижу, что... Думаешь, растворяет? А ну давай еще чуть-чуть. Сейчас давай два. Давай два. Ну, держи аккуратно. Давай. Да, пережимай. Я чуть-чуть давлю. Давай. Ты говори, короче, давай. Ну, наверное, хватит. Он съедает давай. Хороший бензин. Растворяет воздушные шарики. Посмотрим сейчас, что получится. Кстати, друзья, в следующей серии смотрите, как мы нальем остаток бензина, литров 15 нальем в бак, поставим его в костер и посмотрим, что произойдет. Добрый день, дорогие клиенты. У меня как менеджера огромная большая к вам просьба. Оплачивайте, пожалуйста, ваши заказы вовремя, чтобы простому менеджеру, как я, не приходилось в субботу заниматься этим. Слава, тащи следующего. Что ж, друзья, мы столкнулись с непредвиденной ситуацией. Бензин разъедает шарики. Бой будет, скорее всего, неравный. А сейчас попробуем газ. Можно ли заливать в шарики? Получается, да? Холодный. А ты без перчаток. Да завязывай. Тут пропан. Пропановые шарики. Что, он легкий? Пропан очень тяжелый. Бросай. Блин, твердый и газом воняет. Прелестные шарики. Давай. Сильнее. Шарики падают. Опачки! Вот так вот тут вниз. Тяжелый. Газ внутри замерзает, как мы видим. Здесь вот образовался иней. Заправщики знают, как никто, что заправляя машину, можно просто обморозить себе руки. Поэтому все-таки, если вдруг вы подъехали на заправку и нет заправщика, дождитесь его. Вот посмотрите близко, как иней проступает на воздушный шарик. Пропановая ракета. Газ оседает внизу. Поэтому в серии роликов мы также вам покажем, как мы стравливаем пропан в яму и потом его поджигаем. Подписывайтесь на наш канал. Только в компании «Дождьгаз» баллоны завода «Харпромтех» по самым лучшим ценам. Пока наша команда решает, что делать с шариками, которые разъедают бензин, мы решили попробовать заправить газ в баклажку. Давайте посмотрим, что из этого получится.
Давай. Хорош, закрывай. Ну, пить можно, в принципе. Так, давай отложим его. Последний раз. Вот так вот выглядит пропан. Газ. Он все-таки жидкий, белый и прозрачный. И холодный. И холодный, ледяной. Оп. Слушайте, ну баклажка может и взорваться. Получается, мы придумали вот такой механизм, 3 шарика поставили вовнутрь, и у нас очень мало времени до момента, когда все-таки бензин разъест их. Не Дави, чуть-чуть надави. Давай, чуть-чуть, дави. Дави еще чуть-чуть. Дави, Слава. Давлю. Ну дави-ка, ну да, 3 шарика тяжело, конечно. Так, ну что, друзья, 1 шарик получилось сделать, будем пробовать сейчас еще. Еще хочу. Так делать нельзя. Да что ж такое? Ну, видите, газ не горит. Поехали. Красиво? И все. О, хорошо. Ну а теперь очередь 95-го бензина. Очень интересно, сразу костер ожигается. Мы видели, что когда мы бросаем газ, газ за секунду вспыхивает, воспламеняется и полностью выгорает. А бензин, конечно, делает обстановочку потеплее. Предлагаю кинуть сейчас сюда баклажку с пропаном. Так, я это видео своей жене не покажу. Слава, ну что ты делаешь? Не доживешь до 3-го ролика. Я думаю, здесь грамм 400 бензина. 95-го. Посмотрим, что произойдет. Вот так вот тут и сгорает ваша машина. Весь пластик, все стекло, краска. Бампер отпал, колеса постреляли. То есть разница горения бензина и газа вы заметили. Учитывая тот факт, что современные технологии уже дошли до того, что мультиклапан с 3 степенью защиты, пропан абсолютно безопасен по сравнению с бензином. Друзья, прежде чем писать какие-нибудь комментарии типа там дебилы, там идиоты и так далее, подумайте, надо это или не надо, мы и так знаем. Мы стараемся это для вас делать, показать, в чем разница. Мы в очередной раз вам доказали, что езда на пропане в разы безопаснее, чем на бензине. Надеемся, что вы сможете сделать теперь правильный выбор и переустановить свою машину либо на нашем СТО Йота Авто в городе Харькове, либо купите у нас ГБО в компании Дождьгаз. Подписывайтесь на наш канал, смотрите наши ролики, потому что дальше будет гораздо интересней. Продолжение следует.